Привет, друзья! В этом видео мы разберем, как создать генератор QR-кода с нуля, используя HTML, CSS и JavaScript. Вы узнаете, что такое Canvas, как стилизовать радиокнопки, какая библиотека лучше всего подойдет для создания QR-кода и многое другое. Больше кода, меньше слов. Погнали! Для начала создадим HTML-структуру для нашего генератора. Добавим div с классом генератор. В нем у нас будет левая часть, left, и правая, right. В левой части разместим заголовок h1, генератор QR кода. Ниже добавим блок с текстовым полем item. В нем у нас будет input и label, подпись для нашего блока. С классом label. Сразу напишем название, URL или текст. Input добавим ID, текст, URL, placeholder, введите текст и класс. Input. ID скопируем и вставим в label for. Также скопируем генератор item. Можем сразу убрать input, убрать for, нам не понадобится. Поменяем название, размер в пикселях. Далее у нас будет группа радиокнопок. Радио групп. Можем скопировать. Единственное, поменяем местами. Input с типом радио у нас будет. ID также поменяем на size 150. Name QR size. Должен быть у всех инпутов одинаковый в этом блоке. Значение value 150. Placeholder нам также не понадобится. И класс тоже давайте немного заменим. Radio Label. Скопируем ID. Ставим для label for. Поменяем немного класс Radio Label. И запишем 150 пикселей. Теперь мы копируем, вставляем и меняем значение. Тут у нас 150, мы меняем на 200. Делаем те же действия. Меняем 200 на 300 пикселей. Супер. Теперь мы все скрываем, чтобы нам не мешало. И добавляем в самый низ кнопку. Button type button с классом генератор btn. Сразу можем добавить к нему модификатор small
У нас будет небольшая кнопка. И ID. Generate. Создать QR-код. В правом блоке у нас будет сам QR-код. Запишем для него оболочку. QR-код. И ниже его расположим кнопку. Можем скопировать, вставить, убрать модификатор. Тут он нам не понадобится. Поменять ID. И поменять название самой кнопки. Скачать QR-код. В самом QR-коде расположим Canvas. Canvas в переводе с английского это холст. И на нем можно рисовать линии, фигуры, текст и даже загруженные изображения. В нашем случае мы будем использовать его для отрисовки QR-кода. Сразу добавим ID, QR-код. Так, HTML-структура готова. Можем перейти к стилям. В Style CSS для начала обнулим все ненужные стили. Отступы, внутренние, внешние. И пропишем Boxsizen Border Box. Для инпута и для кнопки, соответственно для всех инпутов и кнопок, мы уберем границы Border None. Для body укажем шрифт Arial. Из коробки. Выровняем по центру. Сделаем флекс контейнером и выровняем по центру вертикали и горизонтали наш блок генератора. Расположим на всю высоту. Зададим цвет белый и добавим фон. Далее для генератора укажем фон. Зададим небольшой фильтр. Заблюрим. Добавим бордер. Белого цвета, но с небольшой прозрачностью. Закруглим на 48 пикселей. Добавим внутренний отступ 48 пикселей сверху снизу и 50 пикселей слева справа. Зададим ширину, используя свойство Flex 710 пикселей. Сам генератор сделаем Flex контейнером. Выровняем по центру вертикали и раздвинем наши блоки с помощью Space Between. Можем задать еще небольшой отступ безопасности. Для левого блока Left также пропишем Display Flex и расположим в колонку. Ему зададим ширину 248 пикселей. Для заголовка Title зададим размер шрифта 25 пикселей, отступ вниз 30. Для наших блоков с инпутами Item укажем отступ вниз 20 пикселей.
Для Label зададим display блок, и теперь мы можем добавить отступ вниз 10 пикселей. Для самого поля ввода input зададим ширину 100%, border radius 25, укажем фон, добавим внутренний отступ 6 и 15 пикселей, размер шрифта 16 пикселей, цвет белый, и уберем обводку. Для кнопки зададим border radius 25 пикселей, зададим ей свой фон, внутренние отступы, цвет также будет белый, курсор pointer на всю ширину, размер шрифта укажем 18 пикселей и добавим небольшую плавность для фона. (0,3 секунды). Далее добавим hover. И немножко поменяем фон при наведении. Сделаем его чуть темнее. Отлично. Далее зададим отдельные свойства для нашего модификатора. Ширину 200 пикселей. Выровняем по центру вертикали. Размер шрифта 16 пикселей будет отличаться. Также для правого блока right зададим ширину 330 пикселей. Для оболочки QR-кода укажем ширину 330 пикселей, высоту также 330, внутренний отступ 18 пикселей. Закруглим края на 25 и укажем фон белый. Небольшой отступ вниз до кнопки в 40 пикселей. Сделаем флекс контейнером и выровняем наш QR-код по центру. Далее стилизуем наши радиокнопки. Радиогрупп. Сделаем их флекс контейнерами, выровняем по центру, добавим отступ между ними в 10 пикселей, добавим возможность перестраиваться и отступ вниз 25 пикселей. Так, теперь нам нужно вернуться в индекс HTML и поправить немного классы для наших радиокнопок. Убрать label и оставить радио. Много в спешке мы скопировали классы и не поменяли, но ничего страшного. Хорошо, что вовремя заметили. И теперь мы можем обратиться к инпуту, генератор радио, и задать ему display none. Видим, что наши радиокнопки исчезли. И теперь мы можем стилизовать именно лейблы.
именно их подписи. Зададим border radius 5 пикселей. Укажем курсор pointer. Поменяем курсор при наведении. Фон. Внутренние отступы. Зададим user select none. И теперь пользователь не сможет, даже если нажмет 2 раза, 3 раза на радиокнопку, не сможет выделить сам текст. Если мы скроем, закомментируем и нажмем несколько раз, мы видим, что текст копируется. Это не совсем удобно. Поэтому оставим user select none и добавим цвет. Белый, но с прозрачностью. Закруглим края на 25 пикселей. Добавим плавности для цвета. И теперь все, что нам остается, это для нашей радиокнопки, которая выбрана, то есть в состоянии checked. В этом состоянии мы для label указываем цвет белый. Видим, что сейчас checked на 300 пикселей. Мы меняем, плавно меняется цвет у выбранной кнопки. Давайте еще раз проверим, есть ли у нас по умолчанию checked. Да, мы его не задали. Давайте по умолчанию сделаем размер 300 пикселей. Для этого input добавим checked. Отлично. Все, теперь мы можем перейти к JavaScript. Для начала перейдем по ссылке на одну из очень классных библиотек. Все ссылки я оставлю в описании. Данная библиотека называется QRios, и она служит для генерации QR-кода, используя HTML5 Canvas, то есть то, что нам нужно. Для начала нам нужно подключить. Посмотрим способы установки. Можно через NPM. Нас это не очень интересует в данном случае. Мы будем искать именно возможность подключения через CDN. И поэтому в строке поиска я ввел QRios CDN и увидел вот такой вот сайт с библиотеками. Переходим и копируем первую ссылку. Далее в индекс HTML перед закрывающим тегом body, но лучше всего это делать именно до основного script.js. Мы указываем путь и копируем нашу ссылку. Так, посмотрим, что собой представляет сама библиотека QRios. В ней, по сути, то, что нам нужно, это создать экземпляр QRios и использовать поля, такие как фон, размер, значение и так далее. Нам это все не нужно. Мы будем использовать только несколько полей. Давайте посмотрим пример, какой можно скопировать и изменить. Вот, отличный пример. Скопируем его и вставим наш script.js. Нам это скоро пригодится. Но пока нам нужно до этого момента еще дойти. И поэтому мы начнем с объявления переменных наших кнопок generate btn. Получим по ID. Generate. И кнопки
скачивания изображения. Download BTN. Далее создадим переменную generate QR-код, соответственно, для генерации QR-кода. В ней мы будем получать введенный текст и убирать пробелы. Объявим переменную текст, получим значение из нашего инпута, текст URL, value и метод trim для удаления пробелов лишних. И теперь мы сразу можем проверить, есть ли текст или нет. Если текста нет, то и, соответственно, нет смысла в генерации QR-кода. Будем вводить сообщение. Например, введите URL или текст. Можно добавить, пожалуйста. И выходите из функции. Если же все отлично, текст у нас есть, мы можем получить размеры QR-кода. Для этого создадим переменную size. С помощью parseInt мы получаем значение из наших инпутов, но не у всех, а именно у которых состояние checked, то есть выбраны. Input. Всех у них одинаковое имя, name, QR, size. Вначале будут двойные кавычки, конечно же, и состояние checked. Value будем получать значение. И если вдруг не получится это сделать, по умолчанию сделаем 200. Можем выбрать 300. В принципе, ничего страшного в этом нет. Далее получим наш canvas. Собственно, там, где мы будем отрисовывать QR-код. QR-код. Давайте проверим, чтобы все совпадало. Да, canvas, QR-код. И воспользуемся функциями canvas, добавим контекст рисования, укажем, в каком именно будем рисовать. Canvas, get context 2D. И установим размеры нашего QR-кода. Ширину, size и высоту. Она у нас будет одинаковая. Далее очистим старый код. Укажем ширину и высоту 0. И теперь
теперь мы можем вставлять наш экземпляр. Поменяем var на const. И можем сразу убирать то, что нам не нужно. Это фон, это background альфа. Это также нам не нужно. Паддинги тоже не нужны. Теперь level h оставляем. Размер size мы укажем его из нашей переменной size. И значение value мы возьмем, как вы уже поняли, из текста. Теперь мы можем создать изображение и превратить его в Base64 изображение для того, чтобы была возможность скачивания. Для этого создадим переменную img и укажем путь src qr data url. Перейдем по этой ссылке. И после загрузки отрисуем его на canvas. img onload. Воспользуемся свойствами canvas. img 0, 0, размер size. Вначале мы очищали с помощью ClearRect, а теперь мы добавляем наше изображение, сгенерированное в Canvas. Может быть немного сложно, но именно с помощью таких методов работают с Canvas. Теперь давайте сразу добавим рабочек для генерации и проверим, все ли у нас хорошо, все ли у нас правильно работает. По нажатию на кнопку, соответственно, будем вызывать функцию Generate QR Code. Так, проверим. Введем какой-нибудь текст. Для начала давайте не введем. Видим сообщение. Нас очень просят вежливо ввести URL или текст. Давайте послушаем и введем просто текст. Выберем размер, к примеру, 200 пикселей. И мы видим, что QR-код уже сгенерирован. Выберем 300, чуть больше и 150. Введем другой текст, например, любой. 1, 2, 3. Видим, QR-код меняется. Также можем указать любую ссылку. Допустим, я скопирую ссылку на мой локальный сервер. И мы видим, QR-код сразу сгенерировался. И по этому QR-коду мы сразу перейдем по этой ссылке. Теперь нам остается момент с кириллицей. Если мы сейчас введем какое-нибудь слово на русском языке, например, верстка, и сгенерируем QR-код, попробуем отсканировать телефоном, то увидим примерно следующее. Так, чтобы это исправить, можем воспользоваться небольшой хитростью, задать еще одну переменную, назовем ее encoded,
текст. И в ней мы сначала должны закодировать строку в формат UTF-8, так как JavaScript работает именно в UTF-16, а QR-коды требуют UTF-8. Для этого мы пропишем следующий метод encoded URI component и в скобках укажем переменную текст. То есть мы сначала кодируем UTF-8 и затем нам нужно декодировать обратно, для того, чтобы вернуть нормальный текст. Для этого мы все это обернем unescape и скопируем вовнутрь. Теперь мы исправили кодировку, и кириллица должна считываться с QR-кода. Вместо текст мы скопируем название этой переменной и вставим в наш экземпляр. Теперь проверим. Идем верстка, создать QR-код и видим совсем другой результат. Значит, у нас получилось. Единственное, что нам остается, это добавить функционал для скачивания QR-кода. Давайте этим займемся. Создадим функцию. Назовем ее download QR-код. В ней получим canvas. И создадим ссылку. Далее присвоим ссылку на canvas в формате PNG. Canvas. Data URL. Image PNG. Сразу зададим формат. И теперь для скачивания сразу укажем название нашего файла QR-код PNG. После чего мы стимулируем клик по ссылке, для того, чтобы скачивание автоматически запустилось. Link click. Метод click нам в этом поможет. Все, функционал скачивания готов, но нет обработчика событий для кнопки. Можете нажать на паузу и дописать его самостоятельно. Итак, мы готовы. Я уверен, что вы справились с этой задачей. Просто скопируем обработчик событий для GenerateBTN и поменяем название кнопки. Название кнопки DownloadBTN и название функции, соответственно. Готово. Так, проверяем. Верстка. Итак, есть. Мы можем скачать наш QR-код. Сразу же видим название. Мы его прописали в JavaScript. Давайте сохраним.
и убедимся в том, что QR-код скачан в том размере, в котором мы и хотели. Теперь у нас есть полноценный генератор QR-кода. Надеюсь, для вас это видео было полезно. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые уроки. Пишите в комментариях, все ли было понятно, а также делитесь идеями для новых видео. Всем спасибо за просмотр, друзья, и до встречи в новых видео.